обслуживание MakerBot репликатор 2X. А именно со временем вот эти вот все болты от вибрации растягиваются. Вот спокойно провернулся, затянулся. Следующий также. Сейчас также буду обслуживать сопла, потому что стал стучать втягивающий механизм. Это говорит нам о том, что сопло забивается. В общем, сейчас буду скручивать винты на кулерах. Они большие, длинные, проходят через всю установку по длине. Затем шестигранники снизу буду скручивать. Вот эти вот. И с другой стороны. И снимать полностью сопло.